Вы знаете, вы навязываете свои Я права. Я, свои права. Я просто объясняю, что у меня 100% информация. Что эти автобусы такие его не дают. Хорошо! Всем разные люди, И если вы хотите помолиться за мир, а не создать провокацию, помолитесь. А мы, мы не создаем. Создаем Мы едем право. в столицу. Замечательно, в столицу нашей Богом хранимой страны. Мы ее так же любим, Подождите, как и вы. А для Бога есть разница, где вы помолитесь в столице или здесь волю. Ну, волю кто? что? Ну кто давал? Есть стопроцентная информация, что в Киеве готовятся массовые провокации э, против э, звездной ходы. Мы не можем допустить того, чтобы пострадали одесситы. кто вы такие вообще? твои люди едут! Смотри, твои! Ну... Поэтому если вы хотите помолиться за мир, помолитесь здесь. Ты Вы что, Бога а не боитесь? Час, ну, Бога не, не, боитесь, не боитесь, да. Нас будет, как и наши православные церкви, не пасть. Вы... Вы... А вы, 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 вы будете. Боитесь, Все, да. Это нормально, это было так. Вы я сказал, вас вы не Бог вам не всем, всем телевидение, Бог в судьях.